Здравствуйте, друзья, зрители рубрики «Тайные знаки». Вряд ли найдется человек, которому незнакома примета «не свисти, денег не будет». Можно смело утверждать, что ее знают все, но при этом мало кто догадывается, чем конкретно чреваты эти действия. Народная мудрость говорит, что свист в жилом помещении привлекает неприятности и безденежье. Запрет на свист возник еще во времена языческой Руси, когда люди поклонялись силам природы. Для крестьян свист ассоциировался с ветром, а он является разрушающей стихией, поскольку разорял посевы и дома. Еще одно народное поверье утверждает, что свист выгоняет из дому домового. Приходом христианства вера в приметы немного ослабла, но правило не свистеть в доме осталось. Считается, что человеку, у которого достаточно работы, нет времени на свист. Именно по этой причине свист является признаком отсутствия работы и средств для существования. Примета про свист есть и у других народов, и в каждой стране свои поверья. В Англии ни один шахтер никогда не свистит под землей. В Турции плохая примета – свистеть после заката. А где можно свистеть, если вы опасаетесь примет? Свистите за порогом дома. Можно свистеть на улице, подзывать свистом собаку на прогулке. Поверье распространяется только на жилые помещения. Если свист никому не мешает, то свистите на здоровье.